Всем ок, с вами Визорок. Вот. Костерчик уже заканчивается. Последние угли остались. Вот наша печка здесь. Видите, пару упала, но ничего страшного. Все было нормально. Мы вот здесь большие угли поставили. Наверное, завтра, наверное, уберем эти угли, да? Да, тут уже очень много углей. Это вот весь уровень. Это угли, вот там внизу тоже угли. Все это угли. Просто сейчас не убираем эти угли, потому что они будут горячими, может вот здесь, смотрите, сколько травы сухой. Здесь можно на шалаш перейти. Ну и сами поймайте, короче. Из-за этого мы завтра хотим, когда новый костер будем делать завтра, ну или послезавтра, хотим уже как бы угли убрать.